One, two, three, go. You, I'm a super baby. You, I'm a drive. You, I'm a sexy candy melt on the sky. You, I'm a super baby. You, I'm a drive. You, I'm a sexy candy flying all the night. Ну доброго ранку, триває ранковий еспресо. У нашій студії вже ось такі запальні музично-вокальні гості. Це гурт Rolex, а, Як вони про себе кажуть, найвеселіший, найнеординарніший гурт на українській естраді. Доброго ранку, доброго ранку! Максим і Іванна. Дуже приємно. А ну що ж, оскільки ви себе позиціонуєте як найвеселіший і неординарний гурт, розкажіть, що ну що саме вкладаєте в ці поняття? Тобто, ну звідки енергія така з'являється до драйву, до позитиву? Ну на самом деле, все очень просто можна, тому що ми на сам ділі і стикіму веселі, ми от в житті деле, веселі, ми двигаємося, занимаемся разными видами там, кто спортом кто просто какими-то хобби то есть жизнь на самом деле просто э, веселая мы не есть там такие вот жизни. короче зараз вы гурт ролекс да кем вы были до гурта расскажите в же звать? Ванка, расскажи ты первая. Я, конечно, была саксофонисткой. Я работала в двух коллективах. Двух Первый – это Лена Калиденко, Freedom Jazz, а также Национальный духовой оркестр филармонии, где я до сих пор работаю. Так красиво, такая гарная Добрый, Максим, а ты чем занимался? Я тоже занимался 7 лет занимался музыкой и все как бы это шло шло своим чередом были какие-то конкурсы участия фестивали телевизионные проекты последний там был голос страны после чего собственно и пошла уже появилась группа Rolex uh -huh. то есть как бы все, все не просто так все своим чередом. Третья назва Rolex. Вы хотите, чтобы вы ассоциировались с известным швейцарским брендом? Нет, мы хотим, чтобы мы ассоциировались все-таки с собой и тоже, можно... И с дорогим. Да, мы хотим, чтобы это ассоциировалось с чем-то дорогим, интересным, веселым и всегда качественным. А кто выгадал идею саме поединать саксофон, вокал, взагалі, сделать такой нестандартный подход до выполнению песен? Идею нашу это все придумал наша Ольга, продюсер наш, которая как бы вот есть у нас. Нам повезло просто, честно говоря, потому что она нам очень помогает и в то же время у нас все в команде. У нас нету такого, что там ну, вот ребята так вот я говорю, я говорю, вот так будет. Нет, у нас такого нет. У нас на самом деле вся фишка в том, что э, подчеркивают таких, вот такие, какие мы. Мы есть веселые, вот Иванка у нас космического а космического кольца? характера вот я я более земного но тоже как бы бываю тоже улетаю я выеду из космоса Землею нормально будем постоянно у нас Иван как как дела все нормально вот то есть вот собственно все как бы да это придумала Ольга как бы а кто я автор песен Автором песен есть Максим, он саунд продюсер нашей группы. Mm -hmm. Он mm -hmm. пишет песни, mm -hmm. конечно. Mm -hmm. А я, соответственно, тема для саксофона. Да, так пишем это. все сами мы песни, конечно. тексты, вот музыку, аранжировки и полностью, потому что наша Ольга, опять же, вот видите, она нам сделала студию звукозаписи, собственно, вот у нас есть она, мы на ней работаем, занимаемся, там у нас репетиционная база, мы там вот с дня, с утра до ночи там всегда проводим, вот иногда прерываемся на какие-нибудь там 10-минутные заезды на картинге через дорогу, но в мы проводим все время там, там пишем все песни, сами, все, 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 сами. Для вас эта студия была? конечно, сделаны все условия. Ну, були, До речі, коли ми вже заговорили про цю студію, то давайте розкажемо про такий, як на мій погляд, дуже щедрий подарунок да. для наших глядачів. Тому що да. не руками, нашого. Розказуйте, що це і для чого це потрібно. Ну, смотрите, да, ми, ми прийшли з сертифікатом. От все це сертифікат на запись пісні на студії нашій. Вот. И чтобы получить эту запись, нужно ответить на один простой, коротенький вопрос. Кто поет в группе Rolex? И сколько человек поет? Сколько людей спевает в группе Rolex? Отже, друзья, отвечайте на фейсбуке на это вопрос. Кто первый отвечает и правильно отвечает, получает сертификат на запись песни в студии группы Rolex. No. До речі, а известно, что ваш э, гурт є переможниками фестиваля молодих молодых украинских кинематографистов. Да, было это дело. Правда, расскажите. Было, это, было. это да. правда. Кратенько. Это было прошлым летом, ну, прошлым летом, да, это было. Мы участвовали да, в этом в конкурсе. Это были, там, конкурс состоял там, из 30 команд, в которой там были режиссеры клипов и непосредственно артисты. Мы сняли клип, то есть три дня длились там съемки. Там были, конечно, определенные условия, то есть там давали с режиссером вот, и сняли. Ну и потом уже в Киеве, естественно, наш Кліп, ну, об'єднані победителям. Привіт. Вітаємо как бы да. вас. Цим. Спасибо, да. а, бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам великих майданчиків, великих аудиторій. А, як можна більше кліпів, як можна більше альбомів, виступів. І приходьте до нас ще з такими так, приходьте до нас. Ще, а, дякуємо, що завітали. На жаль, у нас трошки обмежений час. Панкова спросу триває далі, і зараз прогноз погоди від Англії Муняк.